Есть, да? Уважаемые соратники, сегодня мы собрались здесь, в помещении Харьковского муниципалитета Советского народа Украины, с одной единственной целью. Сегодня мы хотим заявить о том, что концепция, которую мы придерживали в последний год, имеет значительные системные ошибки, по которым дальнейшее развитие принципов, заложенных государем территориальным суверенного народа Брыл, превращается, ну, мягко говоря, в соревнования, кто быстрее, кто дальше, кто выше и кто чище, ничего не принося ни жителям Украины, ни ее народу. Дальнейший путь в этом, в этом правом поле, я лично считаю ошибочным. В чем, собственно говоря, на наш взгляд, состоят ошибки Брлева при всех его несомненных достоинствах. Тем, что вся его концепция базируется на двояких или трояких толкнованиях Конституции Украины, действующей Конституции Украины. И на какие-то международные договора, международные конвенции и прочие, которые дают жителям Украины какие-то мифические права. Однако, Здесь нет самого главного, потому что Конституция страны Украина никак не может быть основополагающим документом. Конституция, если мы рассматриваем ее как документ, это устав. Тут это инструкция к действию, которая может быть сегодня одна, завтра другая, послезавтра третья. Более того, принятие Конституции в 1996 году Украины осуществлялось лицами, которые не имели на это никакого права. Потому что не было установлено не была установлена правовая преемственность перед каким-либо правовым приемником. Если бы за Конституцию Украины в 1996 году голосовали люди, используя паспорта Украинской Советской Советской, Советской Республики, где черным по белому было написано «украинец», и они имели гражданство, то это было бы легитимная конституция. А так, к сожалению, так как Украина не объявила преемственности, нет Украинской Социалистической Советской Республики, нет УНР, ни вообще от кого бы то ни было. Никакого заявления о правопреемственности нет. А заявление о правопреемственности – это прежде всего определение правового статуса граждан. Не произошло ни указания ни народной принадлежности, украинцы, евреи и русские, не правовой. То есть в 96 году консультацию к принимали неизвестно кто и неизвестно по какому праву. Собственно говоря, точно так же она может быть в силу этого отменена, изменена и ссылаться, ставить ее в основании того, чтобы на ней базировать будущее украинского народа, это строить на болоте или на песке. Каковы, каковы могут быть вещи в исправлении этой ситуации, предложенные? Многие говорят о том, что может быть предложен некий учительный договор. И действительно, казалось бы, это так. По этому пути сейчас идет русская республика, республика Русь, так называемая. Но он тоже, этот путь тоже ошибочен. Почему? Да, допустим, в уставе предприятия Раньше, если вы все помните, начало предпринимательской деятельности было два обязательных документа. Учительный договор и устав. Сегодня устав у нас есть, он называется Конституция. Где учительный договор? Учительного договора нет. Учительный договор – это то, для чего создается данное формирование государства, любое предприятие, на основании каких принципов оно работает. А Конституция или устав это уже инструкция для, для менеджмента, а никак не для хозяев предприятия, государства страны там и так далее. Но возможно ли заключение некого учредительного договора? Невозможно. Во-первых, если мы ставим и в преамбуле Конституции была записана единственная фраза, верно, вопрос о правовой связи с Всевышним с Богом то До слово договор здесь неуместно. Договор это фиксация, это, это, фиксация намерений. То есть когда обе стороны имеют намерение что-то совершить в будущем. Уже совершенные события фиксируются актом приема передачи или выполненных работ. Возможно ли в договоре о, своем, о своей жизнедеятельности фиксировать намерения, уходящие в будущее, не опираясь при этом на Всевышний? Невозможно. Как говорил Булгаков, человек смерти. Мало того, он внезапно смерти. Поэтому договор возможен только в том случае, если каждая из сторон отвечает за выполнение этого условия. Отвечать за то, что подписывая какой-либо учебный договор удастся выполнить его условия, никто не может. В данном, в данном случае, да? Да и вообще в любом другом. А что такое подписать договор и не выполнить и, и точно заведомо зная, что ты не влияешь на выполнение Его условий. Это мошенничество и клятва преступления. Поэтому такого плана договора известно в истории. Можно подписать договор, уходящий в будущее, и касающийся судьбы. Но такой договор может быть подписан только сатаной. Всем известный договор. И может быть подписан только кровью. Никаких договоров с Богом заключить невозможно. Это правовой тупик. Поэтому договора быть не может. Что же может быть? Может быть только декларация. Декларирование своих намерений о том, как мы готовы устроить свою жизнь и как мы готовы существовать дальше. Тогда это честно. Это, то есть мы говорим, мы декларируем о том, что мы будем жить вот так. Удастся ли нам это или не удастся, это дело Божье. Но мы будем жить вот так. Известны ли такие, такие документы в истории? Да, известны. Это знаменитая декларация о независимости Соединенных Штатов Америки. Когда Англия была крупнейшей мировой империей, и казалось, ничто может, не может остановить ее могущество, 13 известных евреев собрались в Балтиморе, да, где там собрались, взяли листик формата А4, тогдашнего, написали на нем 28 строчек, и английская империя рухнула. Хотя у них не было ничего. Вот вам сила слова, сила документа и сила, и сила идеи в действии. Долго, долго не приходила мысль о том, как назвать подобную декларацию. Когда мы перейдем к тестом, то есть вы поймете, как и почему она построена. То есть мы ее разберем подробно, начиная прямо, заканчивая каждой статьей. Каждой статьей. Статей декларации получилось 33. Это не специально. Это так получилось, как я вам говорил, из тех событий, что это Число глубоко символичное, да? 33 года Христу, ну и прочее. Потом мы еще вернемся к некому математическому открытию, которое было сделано недавно совершенно в Украине. Вот. И вы поймете, что это число не случайно. И по моему глубокому убеждению, оно пришло, название тоже пришло так же, как это. То есть сначала название было другое, но оно приблизительно две недели не вязалось с текстом. Понимаешь? Вообще не вязалось. Потом пришло название. Название просто Декларация о народном суверенитете. Понятно, да? То есть в трех словах здесь все. О том, что народ высший суверен. Ну что ж, тогда мы возьмем порядок такой. Значит, я буду читать этот вот абзац, там статью, и буду пояснять, почему именно так, они по-другому. А потом, если по ходу будут возникать вопросы, если по ходу будут возникать вопросы, значит, задавать. Нужно уже это кратко, потому что время записи ограничено.